Привет из Турции! Сегодня мы расскажем вам все о турецком кофе. Как его выбирать, как варить, чем он славится. Поделимся рецептами от местных жителей и интересными фактами. Первым делом отправляемся в магазин. Будем выбирать турецкий кофе. Ассортимент и цены почти везде одинаковые. Мигрос, Бим, Шок, А101. Идите в любой супермаркет. Ставьте видео на паузу, чтобы рассмотреть цены получше. Турецкая марка кофе номер 1 – Мехмет Эфенди. Семейная компания работает с 1871 года. Если вы не знаете, какой кофе купить в Турции, берите его, точно не прогадаете. Запомните или запишите и другие бренды с этого слайда. Впрочем, нам еще не встречался плохой турецкий кофе, поэтому можете взять и наугад. Мы купили 3 пачки кофе. Выбрали самый популярный Мехмет Эфенди и 2 менее известных бренда, вот этот кофе с ароматом лукума. Чтобы сварить идеальный кофе по-турецки, нужно выбрать правильную турку. Откажитесь от алюминия, он вреден для здоровья и портит вкус. Керамика допустима, но лучше всего классическая медная джезва, пузатая с длинной ручкой. Мы решили сварить кофе Мехмет Эфенди, потому что туристы покупают его чаще всего. Вам понадобится 2 чайных ложки с горкой на чашку воды. Я варю 2 порции кофе в турке объемом 400 мл, поэтому у меня 5 ложек. Теперь наливаем воду, она должна быть холодной и не кипяченой. После этого сразу перемешайте содержимое, чтобы кофе не прилип ко дну. Сахар нужно добавить на этом этапе, а не в готовый напиток. Если в Турции вы закажете кофе в кафе, не удивляйтесь, что официант спрашивает о сахаре. Сладкий и несладкий напиток варят в разных турках. Для варки кофе по-турецки нужен самый медленный огонь. Придется подождать, чтобы напиток раскрыл все свои свойства. Будьте терпеливы, как арабы, которые варили кофе на песке. Как только поставили на огонь, напиток нужно еще раз перемешать, чтобы не было комочков. Примерно через 5 минут сделайте то же самое. Чем меньше порция, тем быстрее сварится напиток. В нашем случае придется подождать минут 15-18. Если вы используете кофе, купленный не в Турции, выбирайте самый тонкий помол. Аромат и вкус будут богаче. Чашка для подачи напитка должна быть теплой. Мы слегка подогреваем ее на остывающей электрической горелке. Через 10 минут на поверхности начала появляться первая пенка. Постепенно она превращается в воздушную шапочку. В классическом рецепте кофе по-турецки пенку нужно снять ложкой и переложить в кружку. Обратите внимание, что мы не доводим напиток до кипения. Как только вы увидели плотную шапочку, уберите джезву с огня на 15-20 секунд. Переложите воздушные пузырьки в кружку, поставьте обратно. Это залог вкусного кофе. По правилам пенку нужно снимать трижды. Первую мы положили в подогретую кружку. Наш кофе все еще не кипит, мы ждем, сейчас будет вторая пенка, снимем ее и повторим еще раз. Именно поэтому нам нужен очень медленный огонь. Если вы видите, что напиток начинает закипать, убирайте турку с огня. Сегодня трижды снимают пенку только истинные ценители кофе. Даже в кафе это делают один раз. Но попробуйте сварить кофе по-турецки таким способом, и вы уже не захотите пить его иначе. Да и сам процесс доставляет удовольствие, когда никуда не спешишь. Кофе готов, как только пенка перестала появляться. Мы наливаем его в прозрачный бокал для чая, чтобы вы могли рассмотреть, насколько густой получается напиток, и что пенка, которую мы снимали, поднимается со дна наверх. Правильная подача кофе выглядит вот так. Мы сервируем немного иначе для наглядности. Подают его всегда со стаканом воды и со сладостями. Обычно это лукум, но мы больше любим халву, поэтому мы взяли халву. По правилам нужно сначала прочистить вкусовые рецепторы, поэтому нужно выпить воды. 1-2 глотков достаточно. Турецкий кофе не пьют быстро, его нужно пить по 1 глоточку и смаковать.
Получился очень густой, хороший, настоящий турецкий кофе. Остаток воды можно допить уже после того, как вы выпили кофе. Это поможет сохранить зубы белыми и снова прочистить вкусовые рецепторы. Классический турецкий кофе не разбавляют молоком. Его варят черным или щепоткой кардамона. Специю добавляют на том же этапе, что и сахар. Попробуйте, если вам нравится пряный кофе. Но если черный или кофе с кардамоном не для вас, и вы любите с молоком, сварите молочный кофе по-турецки. Можно взять классический или с лукумом. Говорят, так еще вкуснее. Сейчас мы сварим и покажем, как это происходит. Процесс тот же самый, но вместо воды мы используем холодное молоко. Сразу перемешайте содержимое турки, чтобы кофе не прилип ко дну. Не забудьте положить на этом этапе сахар, если пьете сладкий напиток. Греем на самом медленном огне. Очень важно, чтобы молоко не закипело, иначе вкус будет плохим. Ждать придется еще дольше, вода нагревается быстрее молока. Пенку тоже снимаем трижды и тоже в подогретую кружку. Попробуйте кофе по-турецки с ароматом лукума или мастики. Мы покупали в магазине А101, они особенно хороши на молоке. Молочный кофе по-турецки получается мягким, бархатистым, очень ароматным, с глубоким вкусом. Если вы любите капучино, но у вас нет кофемашины, попробуйте этот рецепт. А теперь 7 коротких интересных фактов о турецком кофе. Кофе в Турции не растет. Зерна привозят из Латинской Америки и Африки, а турки занимаются обжаркой, помолом и фасовкой. Кофе по-турецки включен в список нематериального наследия ЮНЕСКО, однако под охраной находится не сам продукт, под защитой готовый напиток, его рецепт, подача и культура потребления. В старину кофе по-турецки готовили на раскаленном песке у костра. Сейчас так делают только ради туристов. Кофейную гущу используют для гадания. В некоторых кофейнях Турции даже есть свои гадалки, которые предсказывают гостям судьбу. Раньше турецких невест оценивали по умению варить кофе. Сейчас такого обряда нет. Будущая родня просто знакомится за дружеским столом. Хотя женихов по-прежнему часто разыгрывают, подавая напиток с лимонным соком или солью. Выпьет и не поморщится, значит любит. Некоторые туристы думают, что Türk Kahvesi – это бренд турецкого кофе. На самом деле так звучит название напитка на местном языке. Türk – турецкий, Kahvesi – кофе. Türk Kahvesi – это разные бренды. Особый способ варки напитка позволяет сохранить все свойства, за которые ценят кофе. Повышение выносливости организма, бодрящий эффект, снижение уровня холестерина и так далее. О пользе кофе говорят много. Варка в джезве – лучший способ получить от напитка максимум. Эти рецепты нам дала турчанка. Если вы знаете какие-то другие тонкости или любые интересные факты о турецком кофе, обязательно пишите в комментариях. Нам интересно и самим. Ставьте лайк, если вам понравилось это видео, и обязательно подписывайтесь на наш канал, чтобы путешествовать вместе с нами.